Любовь, третий, не лишний. О, любовь, ты поселилась в моей душе и сердце. Сначала ты облюбовала прекрасные залы моей души, навела там ремонт, отделала все по высшему разряду, закупила дизайнерскую мебель, добавила нежности и дерзости от себя, удобно расположилась на диванах, пьешь кофе с пирожными не только по утрам, поешь себе песни, иногда принимаешь гостей. Я вижу, тебе очень нравится твое новое жилище. Мое тело тоже радуется такому жильцу. Ему не одиноко. Всегда есть кого обнять и пожелать доброго утра или спокойной ночи. Иногда ты удаляешься в сердце. Оно находится в самом центре твоих апартаментов. Тогда туда ты пускаешь лишь избранных, счастливчиков, которые поселяются там на долгие годы, забывают дни и ночи. Кокон сердца соткан из нити времени, но внутри него находится вечность. А вечность – это пространство, в котором парит каждый, кто поселяется в этом центральном месте. Не каждый выдерживает состояние безвремени. Иные начинают нервничать и переживать о том, как там обстоят дела в мире времени, и действительно ли я жив, когда нахожусь здесь. Ведь жизнь – это способ существования белковых тел. А какие белковые тела в вечности? Иные задерживаются надолго, не в состоянии покинуть этот альков. Благоуханный альков в завинном бархатом штор. Их не тревожит жизнь белковых тел снаружи. Я знаю, что любовь поселилась здесь уже навсегда. Но кто же здесь я? Собственник жилья? Третий, не лишний. Третий, не лишний.